Again, I'm from the World Wide Web Foundation, which is an organization started by Sir Tim Berners-Lee, the inventor of the web, to keep the web an open and safe space for everyone. Thinking about safety and security and issues, Russia's been in the news recently, as we all know. Anyone in the U.S. who's been following U.S. media, the investigation hearings last week, Twitter banning Sputnik and RT from using, you know, distributing his YouTube as well as using in the fear of propaganda. And this comes to the question of what happens post-Putin. What can we expect from a post-Putin Russia? So it's difficult for us maybe to think about this, of Russia without Putin. He's been in power almost for over 17 years. And the panel today is going to talk a little bit about that. What will the country look like when he exits? And so we're going to kind of delve into these questions. We've got two great speakers. We have Mikhail Khodorkovsky from Open Russia, as well as Mike Isakov from Yahoo News. So please welcome them and have a great discussion. Thanks. Okay. Well, thank you. We really have one of the world's premier experts on this subject, Mikhail Khodorkovsky. Just by way of brief introduction, Mikhail was widely considered the richest man in Russia when he was heading Yukos Oil. He was tried and convicted by Vladimir Putin, thrown in jail for 10 years, was finally released, and now heads Open Russia, one of the foremost organizations trying to promote the rule of law and the return to democracy in Russia. So welcome, Mikhail. I guess given the title of this panel, the prospects for a post-Putin Russia, I'd like to start out by asking, will there be a post-Putin Russia? And if so, when? Если в рамках этого форума не придумают что-нибудь такое, чтобы человек жил вечно, хотя я здесь наблюдаю попытки это сделать, в том числе с помощью искусственного интеллекта, то полагаю, что это время наступит не так уж в отдаленном будущем. Well, there are elections next year, I believe. Right. Ksenia Sobchak has announced she will be running against Putin. She is the daughter of Putin's original patron, the mayor of St. Petersburg. Is this going to be a real election? Ну, вы сказали, что вы верите, что это будут выборы. Я не верю, что это будут выборы. Вне зависимости от того, куда, кого туда допустят, выборы, на которых заведомо известен победитель, просто потому, что он руководит теми, кто считает голоса. Такие выборы выборами не являются. Что же касается Собчак и других участников выборов, то это очень важно. Они дадут возможность обществу понять, что это выборы без выборов. И, возможно, они помогут обществу увидеть, что у Путина есть альтернатива. But is she a real opponent? Is she really running to challenge Vladimir Putin, or is she just being put up as sort of a stooge or a stalking horse for Putin, just so he can say he has an opponent? На этих выборах нет человека, который бы, будучи в здравом уме, полагал, что он может выиграть. Ну, вы понимаете, вот если сейчас мы попросим здесь проголосовать за вас и за меня, но считать голоса буду я,
а вы даже не будете видеть, то вряд ли вы всерьез можете рассчитывать победить. Yeah. То, что Собчак может сделать, она может довести до людей свою позицию. Она может рассказать, что на самом деле у Путина есть альтернатива. Есть альтернатива у той политики, которую ведет Путин. Ну и, насколько я вижу, она старается это сделать. Уж насколько у нее это получится, я не знаю. You understand Vladimir Putin as well as anybody. Taking a step back, we saw the extraordinary Russian influence campaign in the U.S. presidential election last year, which was something that went well beyond anything Russia had done before, or even the Soviet Union had done before. Why did Putin do this? Во-первых, я твердо уверен, что это была ошибка. Переоценка своих возможностей и последствия использования этих возможностей. Мы это сейчас все наблюдаем. Вообще Путин очень успешен в использовании современных средств массовых коммуникаций. Это у него... Он последний раз проиграл эту борьбу в 2008 году, когда была интервенция в Грузию. И с тех пор он извлек очень серьезный урок. Это очень интересно, как осуществляется эта работа в России. И сейчас в Америке он показал, что может делать с американским обществом, ну, пускай в меньших объемах, но то же самое. Подвластные Путину средства массовых коммуникаций, они рассказывают факты. То есть нельзя сказать, что они не рассказывают факты или часто перевирают факты. Перевирают, но не часто. Но, как оказалось, большинство людей не хотят сами интерпретировать факты. Они хотят, чтобы за них кто-то их интерпретировал, а они могли бы присоединиться к этой интерпретации и поделиться этой интерпретацией со своими друзьями. Вот Путин, путинские средства массовой информации, давая факты, одновременно дают простую интерпретацию этих фактов. И люди с удовольствием к этой интерпретации присоединяются. А западные средства массовой коммуникации дают факты, но не предлагают простых интерпретаций. В результате люди не знают, к чему присоединиться. Хорошо это или плохо, я не знаю, но это так. But I'm just want to focus though on what do you think Putin was trying to accomplish by doing this? Why did he order, if the US intelligence community is correct, this extraordinary campaign? Multifaceted cyber attacks, social media, to try to meddle, influence American voters. What was his purpose? Я считаю, что целей у него было две. Первая цель – это показать российскому обществу по итогам того, что победит Хиллари Клинтон, а он был уверен, что победит Хиллари Клинтон, что американские выборы грязные. А соответственно, то, что говорят про его выборы без выборов вот в этом году, это ничего страшного. Точно так же в Америке, точно так же во всем мире. И это было сориентировано на российское общество. Теперь то, что было сориентировано на американское общество, это внести раскол внутри американских избирателей дополнительный. И тем самым раскол в отношении признания честности выборов. И тем самым ослабить будущего своего партнера по переговорам. Ослабить его опору в обществе. Ну, надо заметить, что в этом он преуспел.
I think a lot of people would agree with you on that. There's been a big debate in the United States about how the American government under President Obama responded last year when these attacks were happening. Did the American government, the Obama administration, not understand what Putin was up to? Did we underestimate him in some way? Я считаю, что здесь американское правительство совершило ту же самую ошибку, которую я потом услышал в выступлении уважаемого Цукерберга. Когда ему задали вопрос, что сделать, это было где-то полгода назад, когда ему задали вопрос, что сделать для того, чтобы побороться с фейковыми новостями, он сказал, давать больше правдивых новостей. Неправильный ответ. Неправильный ответ. Количество новостей настолько велико, что дополнительные новости не дают обычному человеку большей ясности. Вот Путин придумал, как давать эту ясность. Он дает интерпретацию фактов. А если нет иной интерпретации фактов, то значительное количество людей, не все, конечно, но значительное количество людей воспринимают именно ту интерпретацию, которую им дают. Недавно было в России проведено исследование, какая доля людей обладает критическим мышлением, то есть кто готов сам интерпретировать факты и находить иную, отличную от предложенной интерпретацию. В России это оказалось 17%. 17%. Я думаю, что администрация Обамы недооценила вот это свойство общества. So what would have been the right answer? What would have been the right response? Ой, для меня это непростой вопрос. У нас и в российском обществе, и, насколько я знаю, здесь идет дискуссия, и нет ответа. Простой ответ был бы, дайте другую интерпретацию фактов. Но это тоже будет пропаганда. So American propaganda to counter Russian propaganda, that's the answer? Совершенно точно. То есть это тоже нехорошо. Doesn't that play into Putin's hands? It shows you're no different than us. We give you our view of the facts, you give you your view of the facts. Совершенно точно. Better facts win. Совершенно точно. Я говорю, это простой ответ, но неправильный. Правильного ответа пока не знает никто. Возможно, правильным ответом будет давать возможность выходить с разными интерпретациями информации. Не только демонстрировать факты, но и давать разные интерпретации информации. Может быть, ответ в этом. Let me just take you back a few years to when President Obama first came into office, and he famously announced he wanted to reset relations with Russia. And there were several years in which the American government tried to work with then-President Medvedev, although Putin was clearly in the background as prime minister. Were the Americans naive in some way about the nature of Putin's control over Russia and what it was trying to, and in what they were trying to do? Тогда путинский режим в 2008 году имел совершенно другую природу. Я еще раз хочу напомнить, что в 2008 году Путин проиграл борьбу за интерпретацию агрессии в Грузии. Но в последующие годы он извлек уроки из этой ошибки. И следующие пропагандистские кампании он, во всяком случае, внутри российского общества выиграл. То, что я полагаю, тогда не понял Обама, и тогда, к слову, не понял российское общество, что Путин не просто назначил преемника,
он не назначил преемника. Он совершил мошеннический поступок. То есть он сфабриковал прерывание своего срока пребывания на посту президента, чтобы потом вернуться еще на 2 года. Это было чистое конституционное мошенничество. Я думаю, что этого тогда никто не понял. Во всяком случае, в России это тогда поняли немногие. Did you understand it? Or did you think Medvedev was really the president of Russia? Мы все понимали, что он не является де-факто президентом, но нам настолько хотелось верить, что он может им стать, что мы себя убедили. Right. So, taking forward, I mean, that you have the demonstrations in 2011 after Putin announces he's going to return, the famous castling move with Medvedev, and the U.S. government, led by Hillary Clinton, then the Secretary of State, speaks out about how the American government really wants to see a democratic process in Russia. One theory of what drove Putin was his it was revenge over Hillary Clinton's intervention in the Russian political process. Do you believe that to be the case? Я не убежден, что Путин играет в такие непрагматические игры, как месть. Скорее, все-таки речь идет о том, что Путину нужна свобода рук внутри страны, а для этого ему нужен ослабленный Запад, в том числе ослабленная не лидерская Америка. Он этого стремится достичь всеми доступными ему способами и иногда бывает успешным. Мы стараемся противостоять этому со своей стороны, предлагая российскому обществу увидеть, что у Путина внутри России есть альтернатива, а не он является единственным становым хребтом, на котором Россия держится. В этом же базовая проблема внутри страны. Он за 17 лет, ну уже почти за 18, убедил российских граждан, что и Запад, к слову, что внутри есть так называемая вертикаль управления. На самом деле ее нет. Он управляет очень маленьким кругом своих приближенных, а в управлении страной происходит хаос. Вот это мы хотим людям показать. Ну, я думаю, что они это видят, потому что весь мир после кризиса восьмого года, уже вышел из кризиса, уже, по-моему, он готовится к новому кризису. Годика через 2-3, я думаю, будет. А Россия... What is the next crisis? 2-3 года, я думаю. And what will that be? А вот это никто не знает. Так вот, а Россия еще не вышла из того кризиса. У нас, к сожалению, темпы экономического роста близки к нулю. How popular is Putin in Russia? Этого никто сейчас не может сказать. Люди не видят альтернативы. И вот очень важная наша задача, российская позиция, продемонстрировать обществу, что ничего страшного не произойдет, когда Путин уйдет. Вот это вот самое важное. Мы, более старшее поколение, знаем про то, что когда уходил Сталин, всем казалось, что после этого в стране случится что-то страшное. Ничего не случилось. Я лично помню, что всем казалось, что Брежнев вечен, и когда он уйдет, случится что-то страшное. Ничего не случилось. Я убежден, что когда уйдет Путин, а это произойдет в не таком уж далеком будущем, с Россией ничего страшного не случилось. Важно, чтобы случилось что-нибудь хорошее, но над этим мы работаем. We're about out of time. I just want to ask you one last question, because I believe it is the
100th anniversary this week of the Bolshevik Revolution, which notoriously led to a series of totalitarian dictatorships in Russia for many, many years, only to be followed after a brief interlude by Vladimir Putin. There are some who say what this tells us is that Russia can never really have democracy. After centuries of the czars and the Bolsheviks and Putin, this is a country that really only wants a strongman authoritarian leader, and your efforts to bring democracy to Russia are futile. What would you say to that? Мы недавно смеялись на эту тему с коллегами. Есть один народ в Европе, про который это точно такими же словами говорили буквально считанное количество десятилетий назад. Этот народ — немцы. Yeah, and we have now German democracy. Абсолютно. So there is hope. Абсолютно. Okay. And on that hopeful note, we're out of time, but thank you very much. Спасибо. Right.